Good afternoon, ladies and gentlemen. So nice to be here. I would love to do a song for you called The Poplar Plum. I would like... Я хотела бы для вас спеть песню, написанную композитором Саульским, которая называется «Тополиный пух». Вниманию. Американские джазовые песни
с русскими и французскими словами. I would like to present to you a medley of very famous jazz tunes in Russian and French and English. Я не видел, я не знаю удивительной поры. Осень пала золотая на московские дворы. Не заметить невозможно, всюду ласточки летят. Осторожно, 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 листопад. Я не видел, я не знаю удивительной поры. Осень пала золотая на московские поры. Не заметить невозможно, всюду ласточки летят. Осторожно, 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 листопад. Осторожно, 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 листопад. Осторожно, осторожно. C'est bon de partir n'importe où, prendre ses bras dessus, en chantant des chansons. C'est bon, love is that in France, when they thrill to romance, it means I love you so. Если жизнь хороша, если не спеша, мы с тобой по Торонто вдвоем эту песню споем. Споем и си бон, си бон, си бон, си бон, си бон, си бон. Мир как океан, а люди волны. Мир как небосвод, а люди звезды. Где же чья звезда? А где же чья волна? Я свою звезду нашла в тумане, и волну нашла. Я в океане счастья день пришел, ведь я нашла тебя. Было нелегко идти к тебе навстречу, но я знала, что тебя я снова встречу. Я нашла тебя, и в глазах твоих вижу мир любви прекрасный. Значит, встреча не напрасна. Ever since that night we've been together, lovers at first sight, in love forever. Now the times are right for strangers in the night. Я нашла тебя, чтоб снова быть с тобой.
Большое спасибо. Дорогие друзья, я хочу вас пригласить в город моего детства. Я родилась в городе Рига, Латвия. I would like to take you all along with me to my hometown, to the city where I was born. It's Riga, Latvia. Do we have anybody from Riga, Latvia? We do. Oh, can you see it? Wonderful. Anyway, this city is always in my heart because this is where I was born and where I was raised. And each of you have a city that's always in your heart. Это город моего детства, город, который всегда в моем сердце. И сейчас я хочу с вами вместе пройтись по узким улочкам Риги. В песне Александра Куплинского, которая называется «Ноктюрн». Столетий, слышу века.